Всем привет, ребята! Сегодняшнее видео у нас мотор ОМ651 от Mercedes Sprinter. В общем, заявлено то, что мотор вроде как заклинивший. Будем с вами разбирать, смотреть, как всегда дефектовать. Будет первая часть, потом вторая, если будем собирать. Но пока разборка, дефектовка. В общем, так что заваливайте чаи, кофе, усаживайтесь поудобней. Мы начинаем с вами разборку вот такого моторчика, которые, вы знаете, очень популярны. Их любят все. В общем, будем с вами бомбить и по возможности восстанавливать. Поэтому начинаем разборочку, дефектовку. Итак, мотор у нас на стапеле. Снята клапанная крышка. Взял я свой маленький такой вот ключик. Попробовал его сорвать. Вы знаете, он пошел. Сейчас поднял 12 часов вот этот штифтик коленвала. Ну и посмотрел здесь по кулачкам распредвала, расположение, метки. Ну, чтобы он находился в верхней мертвой точке. Чтобы проверил, соответствует ли оно. Понятно, что по-хорошему там устанавливаться должно это все с помощью фиксаторов. Но хотя бы сейчас понимание, чтобы было. В общем, туго, ребята, вот таким вот монтировочкой моей он вращается сейчас. Не знаю, но да. Явно туже, чем должен. Тем более он сначала не срывался, а потом сорвался. Наверное, там вкладыши все-таки будут намотаны. Ну, хотя, посмотрим. Кстати говоря, модификация данного мотора уже здесь вот это отверстие. Оно полностью залито. Там, где стоит регулятор давления масла электронный, обычно у мотора. Это уже модификация, у которой здесь просто так сделан отлив, и он залит чугуном. Его здесь нет даже по заводу. Здесь даже ни резьбы, ничего нету. Такие модификации были последние этих моторов, у которых они просто убрали вот этот регулятор злосчастный давления. Этот регулятор отвечает за включение масляных форсунок охлаждения. Есть датчик температуры масла. Ну, а датчика давления масла как не было, так и нет. Просто что нету вот этого электронного ограничителя давления. То бишь здесь сама секция масляного насоса управляет давлением масла. Вот так. Было еще такое, что вместо этих электронных клапанов мы ставили сюда специальную заглушку, которую компания Mercedes сама же и сделала, чтобы глушить. Но это такое. Часто возникают споры, нужно либо не нужно. Решать только вам. Но я скажу, что мы всегда ставили для того, чтобы давление повысить в моторах. И они из-за этого лучше ходили. Что произошло с этим мотором, будем разбираться. Здесь за переднюю часть закреплен. Сзади здесь в задней части ГРМ находится. Поэтому удобно именно работать так. За эту плиту смысла нет зажимать, потому что ее нужно снимать. Сейчас переворачиваю, сниму поддон, посмотрим, есть ли там у нас стружечка. Продолжаем. Так, ребят, перед поддоном я сначала снял ГБЦ. Видите, такие отбоины вот есть, меня смущают вот эти. Как поршень доставал до головы. Ну и ржавчина. Но ржавчину вам сейчас покажу в самом блоке. Смотрите, что здесь происходит. Просто мусор. Видите, там насыпом. Поэтому мотор и не крутился. Может, не только поэтому, но сейчас я его сорвал, когда я ему сказал, что начал проворачивать. В общем, видите, какая ржавчина в цилиндре в третьем. Ладно, продолжим разборочку. Посмотрим. Сейчас ВДшечкой залью, чтобы хотя бы немножко щеткой почищу. ВДшечкой залью, чтобы легче можно было потом снять поршень. Все-таки такой мусор внутри. Ну, конкретно. В общем, вот так вот. Продолжаем разборку мотора. Да, ребят, таки хрюкнул на шатуне, смотрите. Видите. Залил ВДшкой, почистили щеткой, более-менее, чтобы можно было разобрать. Все, в общем, продолжаю. Сейчас переворачиваю, снимаем поддон и будем дальше смотреть. Ну что, разобран низок полностью, к головке вернусь потом, попозже. Это уже мы в конце подытожим систему. Сейчас хочу сказать по поводу вообще в целом ОМ651 и их вот этих вот проблем с проворотом регулярным вкладышей. Они стучат, как вы знаете. Есть еще проблема иногда возникает из-за топливной системы, там с поршнями трескающимися, прогорающими. Но это зависит от топливной системы. Есть модификация там с Delphi система. Есть, не знаю насчет Siemens, есть там или нету. Bosch есть. Те, что на Bosch более-менее ходят моторы тоже. Ну, в общем, то такое.
В данном случае у нас проворот коленвала вкладыша присутствует, почернела шейка. Нужно восстанавливать блок, соответственно у нас коленвал поврежден. И шатун, как всегда, третий. Третья шейка, да, коренная, получается четвертая она по счету. Ну и третья шатунная. Ну, вкладыши, сами видите, их крутило в шатуне, шатун в утиль, и крутило в коренной постели, блок под восстановление. Значит, проблема основная у этих моторов, как вы знаете, это небольшое давление масла, которое управляется электронным помощником. В данном случае электронный помощник здесь только один, который открывает подачу масла на форсунке. Он тоже может, если работать некорректно, вот этот бочонок, то, скажем так, канал при холостых оборотах может быть недозакрыт, и будет слив, будет потеря. Как избежать, нужно ставить датчики мониторинга давления масла всегда, то бишь механические, либо полуэлектронные, всегда ставьте себе вообще на все Мерседесы, на свежие, покупайте там за любые деньги, я не знаю, там тюнинговые, любые. Ставьте себе датчики давления масла. Их нет у Мерседеса, вы не понимаете, какое давление в системе. И вы хотя бы сможете, если вдруг чего, вовремя остановиться, когда что-то заглючит. Здесь вот нету электронного управляющего клапана, который регулирует само давление масла. Но есть вот этот, да, который везде стоит. Он масляными форсунками управляет. Как вы знаете, здесь нету никакого плунжера, нету пружины, нету шарика. Они просто трубки. Если они откроются не в нужном диапазоне, то будет слив масла, очень сильная потеря. Имейте в виду. Это все управляется блоком управления двигателя. Именно вот этот соленоид, перекрывающий канал. Его тоже желательно смотреть, лучше менять своевременно. Также всегда нужно менять теплообменники обязательно у этих моторов. Особенно если были какие-то проблемы там с маслами некачественными, либо же стружка, не дай бог, сразу ничего не вымоете. Просто меняйте теплообменник на новый. Также слабая прослабленная посадка масляных насосов. В данном случае масляный насос здесь ребята, наверное, пытались поменять, потому что видно, что он вроде как свежей стоит. Но все равно будем сейчас опять заказывать новый. Он стоит плотно, но думаю, что, наверное, возможно, не успели они его поменять. Скорее всего, уже процессы начались, уже он начал дереть. И, наверное, замена насоса просто ничего не дала. Вот так. Уже, в общем, вкладыши намотала. В общем, блок будет сдан на восстановление постели. Коленвал тоже будет на проверку с возможностью восстановления. Не люблю я вот эти коленвалы под шлифовку, но сейчас есть колбман-шмидтовские ремонтные вкладыши. Они существуют даже под ремонтный блок, утолщенные. Но то человек будет заниматься. Также закажем новый шатун. Да, втулки шатуна тоже раздолбаны. Нужно будет заменить втулочки. Поршневую тоже под замену. Вы видели цилиндр состояния, там коррозия и сильные раковины. Мы почистили, там есть ямы, смысла мерить нету. Это нужно растачивать блок. Теперь еще что хотел сказать я. Значит, по головке мы потом, да, поговорим. Сейчас еще в двух словах про балансировочные валы, которые при просадках вот этих бугельных плит, имейте в виду, что зависит от расстояния этой просадки. Если бугельная плита сильно сядет, имейте в виду, что на балансирах должны быть еще зазоры. Не должны быть шестерни стык в стык входить. То есть должен быть небольшой зазорчик. Но я думаю, что здесь возможно восстановить таким образом, что не будет нарушений вот этой просадки. Все, что хотелось сказать так по блоку. В общем, ребят, что остается, разборка ГБЦ, и будет ясна картина, и первая часть по разборке дефектовки. В общем, что нужно будет сделать для восстановления данного мотора. Но основные повреждения у нас, как вы видите, это низок. Так что клин был, помимо того, что здесь провода вкладышей, была почему-то вот эта коррозия, меня смущает, сильная ржавчина. Такое ощущение, что, возможно, они сняли форсунки, и какое-то время туда попадала влага, либо же там была какая-то либо трещина, либо что. Нужно, мне кажется, все-таки ГБЦ будет сдать с вот этой ржавчиной, наверное, пускай сразу опрессует ее. Мало ли что, мне не нравится, что здесь была коррозия и так поржавела. Может быть, это налилось вследствие отсутствия форсунок, не знаю. Но проверить нужно по-любому.
Моторы эти серьезные, ломучие, они либо ходят, либо не ходят вообще. Вот есть такая проблема, тенденция 651-х. Многие их не любят, ну ничего. Можно его сделать так, что он ходит. Главное знать вот эти все секреты и нюансы по этим движкам. Качественные запчасти, плюс менять нужно все, делать так, чтобы давление масла было хорошее в системе, все, что с этим связано. Ну и сами масла использовать лучшие, которые можно, да, на этот мотор. Плюс топливо, солярочка тоже влияет, тоже нужно хорошую солярку лить. В общем, все, ребят, разбираем ГБЦ и уже будет понятна картина. Ребят, позвонил клиенту, клиент не хочет разбирать головку. Говорит, заберу так, как есть. Голову ребятам отвезет он на опрессовку. Там, если надо, они там и клапана посмотрят заодно. Шлифану, в общем, хочет он к своим отвезти. Хозяин барин, в общем, мне не важно это. Хочет, пусть делает. Значит, попросил подготовить ему коленвал, блок и голову. Все это мы ему отдадим. В общем, вот такая первая часть, тогда я заканчиваю разборку, дефектовку на этом этапе. Не знаю, что там еще он скажет потом по головке. Наверное, я вам скажу потом, если будет сборка мотора, я скажу, что будет сделано с головой и что с ним вообще там восстанавливалось. И были ли там трещины, потому что ржавчину вы видели в цилиндре. В общем, вот такой нюанс. Ладно, а тем, кто смотрел, подписывайтесь на канал, ставьте лайки, пишите комментарии, колокольчик, чтобы не пропускать новые видео. До скорых встреч, будьте здоровы, не ломайтесь. И мирного неба вам над головой.